Здравствуйте, уважаемые зрители канала Нейромир ТВ. В эфире программа «Два к одному». Мы продолжаем искать кота, сферического кота в Кремле. Эдакий виртуальный объект, который влияет на реальную политику. Сегодня для этого разговора в нашей виртуальной студии два эксперта. Это Константин Сивков и Борис Юлин. Собственно, мой вопрос, он вырастает из вообще вот этого целого цикла. И даже вот сегодня я разговаривал с Еленой Рохлиной и Ольгой Ли. И они, значит, сказали, что вот это должен быть такой умный, красивый, русский. Ну, в общем, огромное количество эпитетов для этого сферического кота в Кремле. Но мы подойдем к вопросу несколько иначе. Ну, все-таки, наверное, можно совместить два таких понятия: русский и хороший человек. Вот, я думаю, не стоит разделять эти понятия. Но в то же время я хотел бы услышать мнение наших экспертов относительно того, а есть ли у нас такие люди, вообще, которые могли бы выступить альтернативой на выборах 2018 года. То есть человек, который был приемлем для всех оппозиционных сил, который бы мог стать неким арбитром. Вот начнем с нашего историка Бориса Юлина. Борис Витальевич, может, вы знаете исторические примеры, когда были вот такие лица, которые пришли технологически для того, чтобы потом уже запустился демократический процесс? Я, во-первых, не понимаю, почему должен запускаться демократический процесс и почему должны какие-то приходить технические лица для этого. Я не понимаю, почему обязательно должен быть вот этот кто-то русским. Например, у нас министр обороны сейчас тувинец. И почему-то никого это особо не напрягает. У нас страна многонациональная. Но у нас 80% в стране русских, то есть по определению... И 20% других. Значит, с вероятностью 80% должен быть русский, а вероятность 20% кто-то другой. У нас очень много татар. Но я говорю, вот министр обороны тувинец. У нас 80% русских, почему у нас не русский министр обороны? Странно, да? Так вот, а насчет технических специалистов, которые, ну как, не демократию типа запускали, демократический процесс, потому что это само понятие очень мутное, то есть совершенно невнятное. У нас вроде бы сейчас официально парламентская президентская республика, у нас демократия, демократически выбирается парламент, демократически выбирается президент. Просто почему-то это никому не нравится, ну, наверное, потому что буржуазная демократия, она в принципе такая. Демократический централизм, он другой? Пришедший человек Екатерина Великая, да, которая нормально проводила преобразование в стране и нормально, эффективно ей управляла. Правильно? Демократический централизм, он как-то по-другому работает? Не, ну как, дело в том, что парламентская вот эта вот демократия, ну, здесь как раз, вот сейчас начинают искать альтернативу Путину. Почему ее нет? У нас в стране 140 миллионов человек, правильно? А когда-то у нас искали альтернативу Ельцину. Помните? Но при этом Ельцин вообще, так сказать, конченая сволочь, алкоголик. Но, тем не менее, почему-то даже ему не могли найти альтернативу, когда население было даже больше, чем сейчас. Почему так происходит? Потому что всех, кто является альтернативой, убирают из большой политики. Допустим, первые выборы президента Путина. При этом сам Путин, вот, кстати, откуда он взялся? Кто знал о Путине до того, как его назначил на соответствующие посты президент Ельцин? Чубай знал. Ну, скажем так, он в стране был никому не известен. Правильно? В стране, да. То есть он не был известен избирателю вообще. Но его за короткое время раскрутили. Да? Ну, вот был, допустим, у него вполне достойный конкурент в то время. Вот как раз, если не Путин, то кто? Был, например, Примаков. Так? На него вылили просто бесконечные ведра помоев. Там, мы вспомним Доренко с протезом Примакова. Помню, такая история была. Так вот, то есть там просто лились непрерывные помои. Человека чуть не довели до инфаркта и заставили снять свою кандидатуру с выборов. А вот, допустим, на предпоследних, последние, которые состоялись выборы, тоже, в принципе, всплывали некоторые кандидатуры, которые, смотрелись более-менее достойно. Ну, например, генерал Ивашов, да?
Он был снят с выборов под надуманным предлогом, то есть ну, совершенно по идиотскому обоснованию. То есть придрались к чистой формальности, и то не использовали ее, а именно тупо придрались. Но от У человека националистов сняли с Борис выборов Миронов почему? вообще по беспределу был снят. То есть, Понимаете, дело в том, что Ивашов, по сути, тоже был снят по беспределу, и Явлинский был снят по беспределу. Потому что должна какая быть картина? Что вот когда происходят демократические выборы в демократическом государстве, должен быть один кандидат, который смотрится нормально на фоне остальных. Дальше должна быть линейка клоунов, кривоногих уродов, которые должны оттенять главного кандидата. И должен быть протестный кандидат, который предназначен для того, чтобы загнать людей на выборы. Потому что вот если мы не пойдем, то он победит. Это как Навальный на выборах мэра Москвы, это как Прохоров на выборах Путина. То есть люди шли голосовать очень многие. Для чего? Для того, чтобы, не дай бог, не победил Прохоров. ну, Борис Витальевич, вот я могу сказать, что сейчас ситуация очень напоминает вот как раз ту, потому что сейчас Навальный заявил о своих амбициях, и о своих амбициях президентских заявили Жириновский и Явлинский, как бы все те же самые лица. Вот как То раз есть весь схема набор остается прекрасно. та же, да? Да, и она прекрасно работает уже больше 20 лет. Чего ее менять? Вот и поэтому говорю, что эти выборы никакого отношения к демократии не имеют. Вот вы говорите, к демократии. Демократия – это власть народа. Какой вот этот вот весь абсурд, весь этот концерт имеет к власти народа? Понятно. А у меня Народ не вопрос может не... сейчас вот к нашему второму гостю в нашей виртуальной студии Константину Сивкову. Константин Валентинович, вот у меня вопрос такой. Вот Борис Витальевич сказал, что это будет повторение тех же самых выборов, которые были 6 лет назад. Но мир-то изменился. И вот как может внешний мир повлиять на наши внутренние процессы? Нас США обвинили в том, что мы вмешались в выборы президентов США. Могут ли Соединенные Штаты вмешаться в выборы президента в России? На ваш взгляд. Ну, прежде всего, я должен сказать, что та выборная система, которая существует в Российской Федерации, в этом плане я полностью солидарен, как вы сказали, с нашим первым гостем, вот, она никакого отношения к демократии не имеет. Это четко срежиссированная процедура легитимизации власти того человека, который хочет видеть на руководящем посту олигархическая элита, которая захватила власть в нашей стране после 90-х годов. Тут, я думаю, никакого возражения не будет. То есть то, Вот. что это Путин или кто-то другой, это не важно уже. Главное, вот Совершенно. именно элита держит власть. И власть считает олигархической элитой. И если, скажем, Ельцин, это, и вот, так сказать, он представлял олигархическую элиту, скажем, завязанную на Запад, семью Ельцин, вот эту команду, то Путин представляет собой олигархическую элиту высшей бюрократии и связанной с ней олигархов технологического производства, которые пытаются что-то сделать и пытаются замкнуть на себя сырьевой сектор, вот эту публику. Поэтому в сущности, может быть Путин, может быть кто-то другой выдвинут из этой же олигархической команды, которая будет точно так же, это кто-то другой, как когда-то был раскручен Путин, также этот будет другой быстро тоже раскручен в течение полугода, года, может 2 лет, и будет поставлен во власть. В такой системе оказать влияние на внутриполитические процессы в России очень сложно внешним силам. Тем не менее, возможности такие есть. Можно оценить их потенциал. Первое. Это информационный вброс компрометирующих материалов через интернет и средства массовой информации западных стран. Будет, возможно, сделан такой инструмент, применен, но боевая эффективность, то есть результативность его будет невелика. Он повлияет где-то в пределах, там, может, 5% максимум. Это предельно, что не могут вытянуть на 5%, повлиять на мнение 5% населения. Второй, который инструмент более эффективный, он может заключаться в давлении на внутриполитические элиты России.
Инструментов здесь множество. Первое – это различные методы экономического санкционного давления. Конфискации, угроза конфискации, различные способы свертывания и, так сказать, нейтрализации различных активов на Западе, которые сейчас имеют наши олигархическая элита на Западе, они могут все туда вывезли, поэтому вот они там сейчас находятся, она там под контролем. Такая система повлиять может на выбор кандидата, для того, чтобы заставить выдвигать такую фигуру, которая будет выгодна Западу. И, конечно, третий вариант – это массированная атака через средства массовой информации Запада по дискредитации того кандидата, который выдвигает и проталкивает другого. Ну, это малоэффективная вещь, которая будет работать на очень узкий круг элитарных, не элитарных, а демократических слоев. Она скорее сработает на того кандидата, которого Запад будет оплевывать, дискредитировать пытаться для широких слоев населения, который будет у населения рассматриваться как битый мальчик, которого надо пожалеть и выбрать на президентский пост. Поэтому, вот если так в целом сказать, вот такие я вижу три основных инструмента давления Запада, влияния на наши выборы. И эффективность их невелика, исключая, конечно, второй. Тут Понятно. может быть результативность. Понятно. Спасибо. Я тогда сейчас изложу версию, которая вот мне попалась на просторах интернета и которую я слышал от ныне покойного Гейдара Джемаля. Он в свое время говорил такую версию, что Путина на самом деле нет, что это двойник, а фактически управляет элита. И в такой схеме Путин может быть вечен. То есть Путин в одном и той же паре он может жить еще 100 лет. То есть фактически им управляет некая очень закрытая группа тех, кого принято называть элитой. И фактически мы имеем дело вот с такой подставной фигурой. Вот в этом случае вообще выборы имеют какой-то смысл или просто другой назначенец этой элиты, это будет просто всего лишь, когда по возрасту Путину пора отойти от своих дел. Я хочу прежде всего спросить нашего историка Бориса Витальевича. Были ли вообще в истории какие-то случаи, когда, скажем так, свита играла короля и играла настолько, что король мог уже быть мертвым, а игра продолжалась? Да, было и не раз. Да более того, свита играет чаще всего живого короля еще. И мертвый он или живой, это часто не играет особой роли. Вот вы сказали, допустим, двойник Путина. Ну а если двойник, какое это имеет значение? Вот, допустим, у нас состоялись после президента Путина, но до президента Путина, да, президентские выборы. У нас в стране люди идут и всеобщим тайным голосованием избирают самого достойного, то есть самые достойные граждане нашей страны выдвигают свои кандидатуры, да, и вот лучшего из них выбирают. И вот между президентом Путиным и президентом Путиным был такой президент Медведев. Согласитесь, что это, наверное, самый достойный человек. Он открыл новую отрасль промышленности, гранитолитейную, да? Да. Он управлял временем. Отливки в граните были просто феноменальные. Он прекрасен, он совершенен. Так вот, понимаете, это лучшее, что оказалось в тот момент в стране, да? Правильно? Но это была шапка на стуле, чтобы никто стул не занял. Это понятно, но это показывает, что на самом деле этот стул может стоять просто пустой. Туда можно поставить портрет, а не живого человека. Потому что это, собственно говоря, должность техническая. То есть действительно правят определенные круги олигархические, которые все больше власти и все больше богатства сосредотачивают в своих руках. Ну, это как раз разница, растущая между бедными и богатыми. Олигархи становятся могущественнее, с этим ростом богатства и ростом разницы растет их власть. И вот реально они, собственно говоря, страной управляют. Управляет их представитель. А как будет выглядеть представитель? Вот там говорят, если многие смеются, типа, если не Путин, то кот. Вы знаете, если поставить настоящего кота,
то тоже ничего особо кардинально не изменится. То есть это если будет не вот фигурально, как у нас, а просто лабрадор Конни там или кот какой-нибудь Василий, то в данном случае ничего не изменится, рулить Ведь будет Медведев вся та же справился. группа. Но ведь Медведев справился. Справился. Вот. Тогда откуда вопрос? Понятно. То есть, в принципе, вы не исключаете такого варианта, что на самом деле всем управляет некая закрытая группа, и Путин как фигура здесь всего лишь дымовая завеса такая. А почему эта группа закрытая? Она вполне себе на виду. Мы их все знаем. Ну, вы никогда не слышали фамилию Ротенберг, Дерипаска, да? Слышали. Так тогда почему эта группа закрыта? Это типа тайный заговор? Да нет, это вполне конкретная система управления. Она ведь не только у нас в стране, это очень распространенная в мире система. То есть у нас буржуазная олигархическая республика. Собственно, так же, как на той же самой Украине. И, в принципе, как в тех же самых Соединенных Штатах. Понятно. И во всех олигархических республиках правит эта группа олигархов, а для того, чтобы толпа, так сказать, считала, что есть демократия, что она влияет на власть, для них устроятся вот такие вот регулярные шоу под названием выборы. Понятно. Константин Валентинович, вопрос к вам. Вот вы не хотите дополнить Бориса Витальевича? Ну, я могу добавить только одно, что иногда бывает в государстве не одна, а некоторое количество олигархических групп, конкурирующих за власть. Например, в России их две. Вот. Это одна, которая ориентирована на транснациональные элиты и завязана на западные элиты. Другая, она больше привязана к российской бюрократии. Вот, так сказать, к российской элите. В Соединенных Штатах Америки тоже просматриваются минимум две группы. Это не те, которые республиканцы и демократы, которые изображают из себя, так сказать, фактически являются нанайскими мальчиками. Это Трамп представляет собой как раз те самые силы, которые представляет в России Путин. Это, если можно сказать, Трамп это американский Путин. Вот. Конечно, со своей политикой, со своими взглядами, но по логике представляемых сил. Вот. Есть транснациональные элиты, которые проставляют своих ставленников. Между ними идет жестокая борьба. И, естественно, это так и есть. Мы должны, в конце концов, признать, что буржуазный строй таковой, свободный рынок и истинная демократия – вещи несовместимые. Что буржуазный строй и буржуазные олигархические республики, как социальный порядок, в конечном итоге ведет человечество в тупик. В том числе и в плане властей, превращая фактически реальную власть, так называемую демократическую, просто фиговый листочек для прикрытия вот этих олигархических властных полномочий. Вот и все. Я хочу напомнить, что еще во времена феодального строя, до капиталистических отношений, власть, она происходила от все-таки государства и государя, царя, короля, халифа, кого угодно. Власть халифа, царя или там короля жизнилась в первую очередь на духовной основе. То есть помазанник Божий, так это его представляли. Он отличался исключительным умом как государственный деятель, и он сам принимал решения. На нем все лежало. Были у них там ближайшие придворные, но опять-таки вот это именно вот такая категория людей. Богатство считалось как-то вспомогательным. Вот, и люди, как оно следовало за государственной службой, как награда. А те, которые получали богатство своим путем, всевозможные ростовщики и им подобные, они считались париями. Их вообще-то во двор не допускали. Я имею в виду царскому двору. Вот. И они никогда не допускались во власть. Вот. При буржуазном строе вот именно эти слои захватили власть. Таким образом, власть идет не от духа, а от материальной ресурса. Располагая материальным ресурсом, они устанавливают общественную власть.
Но чем тогда вот я сейчас Теперь- просто не могу да. удержаться, и у меня такой вопрос. Вот вы говорите, что надо менять общественную формацию, потому что та формация, которая у нас сейчас, она Мое себя чтение исчерпала. общественной информации, не подводите меня под статью. Я Хорошо, говорю о том, что у меня это при существующих порядках, при хорошо, существующих смена порядках и порядков. развитие общества несовместимо. Тогда Дальнейшее движение. Тогда получается, что выборы здесь не решают те проблемы, которые накопились в социуме. А что, как тогда решать вот эти накопившиеся противоречия и проблемы, если выборы не работают еще или уже, а другое как бы оно предосудительно. То есть существуют ли вообще какие-то способы для этого? Причем я вот сейчас предлагаю нашим друзьям, гостям студии, можно, что называется, в режиме прямого диалога и вот этот вопрос обсудить. Если у вас есть дополнения и предложения к высказыванию собеседника, ну, это только приветствуется. Я только хотел сказать сначала по поводу монархии. Там все-таки тоже, во-первых, формально власть шла от народа. Именно оттуда идет формула «глаз народа, глаз Божий». Но точно так же на эту власть народа хотели плевать. Когда пресекалась династия, новую династию выбирали генеральные штаты во Франции, Земской собор в России. Это считалось, опять же, якобы именно от народа. Там даже дворяне присутствовали как представители от своих крестьян. И монархия, ну там как? Там, конечно, власть была не денежных мешков, а земельных магнатов. То есть крупнейшие землевладельцы, они реально обладали самой большой властью в державе. И король был, халиф или царь, он в дворянском сословии считался как бы первый среди равных. То есть он самый главный дворянин. Поэтому духовность там, ну как скажем, она тоже такая была, сильно наносная. Но она шла, как бы то ни было, она шла так или иначе. От служения государству. Ну, Вот о чем как, идет. и сейчас тоже служение есть. У нас тоже, так сказать, олигархи сейчас ярые патриоты. Не соглашусь. Простите меня, сейчас, скажем, тех фигур, которые вы называли, Дерипаски, Абрамович и прочие, они свои капиталы создавали не на служение государству, а путем наглого разворовывания всего этого государства, приватизации. Так что тут... Так и при царях разворовывали, и при королях. Короли Другое дело, что разворовывали, разворовывали но немножко не были- другое. Не столько ну, деньги, ну, они- сколько, они- опять же говорю, земли отжимали. Вот они у сначала конкурентов. получали оптом, а потом разворовывали. Ну, дело Ну, даже не в этом. Тут речь просто идет о том, что мы входим в такую фазу развития цивилизации, когда подобная ситуация в дальнейшем уже становится нетерпимой просто по требованию технологического уклада. Вот в чем все. Как дальше будет развиваться? Ну, трудно сказать. Понимаете, обсуждать этот вопрос сейчас в эфире, я могу сказать только одно, что первое, можно что-то фиксировать, что уже прорисовалась та сила, которая будет осуществлять все эти преобразования. То есть то, что называлось в ленинской терминологии революционный класс, сейчас будем называть более мягко, класс социальных преобразований. Это интеллектуальный пролетариат. Интеллектуальный пролетариат себя уже проявил достаточно активно. Это и развал Советского Союза с опорой на ИТР, он был сделан бунтующий. Это и Венесуэла, это и Греция, это и Исландия, то, что там произошло, и вся арабская весна. Все это интеллектуальный пролетариат. Это многогранный класс, существенно более неоднородный и сложный, чем индустриальный пролетариат начала 20 века. Вот, и он пронизывает все слои общества. В частности, вот одним из источников феномена Трампа, это было как раз неприятие интеллектуальным пролетариатом Штатов той линии, которую вели Обама и другие представители демпартии, которые представляли именно транснациональные элиты. Вторая особенность состоит в том, что политические партии, которые формируют интеллектуальный пролетариат, принципиально отличаются от тех политических партий, которые мы знаем, и тех политических партий, которые формировались в конце 19-го, начале 20-го. Очень далеко ушли в сторону. Так нет, я почему говорю? Нет, просто по многим моментам я с вами уже категорически не согласен, но это... Что переход в новое состояние,
он не обязательно будет иметь форму, ту, которую мы видим в виде революции образца 1917 года или той же арабской весны. Это может быть довольно-таки длительный, относительно длительный, довольно-таки бурный процесс, но он будет сопровождаться более таким плавным переходом с постепенным поэтапной заменой части элиты сначала на низовых уровнях, а потом выше. Вот. Никакой замены элиты не будет. Она естественным путем происходить снизу. Не может. Вот. Смешивать революцию 17 года себе, как это можно сделать, чтобы это не выглядело в виде развала страны или сильнейших потрясений по типу Украины или арабской весны той же Сирии. Извините. Дело в том, что арабская весна и Украина не имеют никакого отношения к революциям. То, что там происходило революциями, не является вообще. То есть это не революция. Это просто обычные перевороты. Это я согласен с вами. Там не имелся социальный... Потому что не происходит никаких революционных изменений. Только как была на Украине буржуазная олигархическая республика, так и осталась. Значит, революции не было. А был банальный переворот с опорой на бунт. Так вот, отделять какую-то часть пролетариата в данном случае особого смысла нет. На той же самой Украине вылазили, собственно говоря, на тот же Майдан все обманутые, а не только интеллектуалы обманутые. То есть там были представители самых разных слоев общества и довольно широко представлены. Здесь проблема немножко в другом. Дело в том, что капиталистический мир, вот эти вот олигархические республики, с ростом расслоения там исчезают полностью остатки среднего класса, остаются только пролетарии, по сути, и олигархи. Исчезает мелкая буржуазия. И в итоге система становится крайне неустойчивой, к тому же не имеющей никаких возможностей для развития. Вообще никаких. И вот в этот момент эти государства скатываются к самой защищенной форме, к фашизму. И вот на Украине, допустим, уже построено фашистское государство. А мы идем тем же путем, что и Украина. И главное, теми же самыми методами. У нас вот начинают носиться как раз с этим, с русским миром, национальным самосознанием, с православностью. Начинают говорить об особой миссии нашей нации, нашего народа. И все проблемы располагать начинают вовне страны, а не внутри. То есть все, что у нас происходит, все происходит из-за того, что происходит вовне. То есть мы идем тем же путем, что и Украина. И вот еще несколько лет пройдет, и у нас будут точно так же скакать, как скакали на Украине. С воплями, кто не скачет, то хохол или еще каким-нибудь. Я с вами согласен. Я могу только добавить только некоторые нюансы. Первое. На Украине нету фашизма. Понимаете? Нету фашизма. Если быть точным, то фашизм, сама идея фашизма, это консолидировать разные классовые слои на служение государству. Вот, если так, в рафинированном виде сформулировать. Нет, это романтичное представление о фашизме. Фашизм – это корпоративное государство, когда отрицается сама классовая борьба, классовое противостояние в государстве, полностью отрицается. Так вот, и все проблемы возлагаются на внешнего врага. То есть на Украине это есть во весь опор. То есть там строится корпоративное государство просто неуклюже, неумело, но именно оно. Не обязательно на внешнего врага. В Италии был фашизм, тем не менее они на внешнего врага не акцентировались. Они наоборот собирались развоевывать. У них не было явного внешнего врага. Работу того же самого Муссолини. И именно рассуждение о внешнем враге, о том, что Италия должна получить свободу от давления иностранного империализма, обеспечить себе за счет, так сказать, империалистических держав, так сказать, других, пересмотр, так сказать, картины мира, чтобы обеспечить рынками сбыта Италии. Вот на этой основе как раз-таки они захватывали Албанию, Эфиопию. То есть все это этим занимаются все государства, все без исключения государства, есть там фашизм или нет. Все правительства, которые хотят свалить проблемы внутренние на внешние, всегда так и делают. Я даже во время древнего мира так занимались. Не то, что сейчас. Корпоративное государство. Фашизм, да, корпоративное государство, но вся идея простая. Какое корпоративное государство? Да, корпоративное государство сплотить вокруг правительства все слои общества. Типа мы все сплачиваемся вокруг наших олигархов. У нас делается то же самое. Идея служения государству. Вот и за счет этого производить нивелирование вот этого классовых различий. В чем суть? Но я наших гостей прошу вот все-таки вернуться к нашей основной теме — поиски
кота Путина, то есть человека, который сможет или группы лиц составить какое-то, значит, противодействие вот накатанному сценарию. То есть сценарий мы уже согласились, что идет старый, то есть несколько статистов, там Явлинский, Жириновский, может еще кто-то, плюс оппозиционер Навальный. Но вот как-то изменить этот сценарий вообще в принципе возможно? Или же мы вынуждены будем в колее этой следовать? Есть ли вообще возможности изменить? Закончить От разговор, граждан. понимаете? Извините, Вы можно прервали на полпути, на полуфразе, полидеи. Понимаете, мы же к этому должны подойти, мы же должны людям объяснить, почему так происходит, никак иначе. Давайте. Вот. Ну вот, так вот мы говорим, там, это фашистское государство, это именно вот такое. То, что строится сейчас в Соединенных Штатах Америки, то, что у нас, это олигархическое государство. На Украине тоже олигархическое государство, оно не фашистское. Оно не консолидирует нацию на одной идее. Оно разобщает. Это классическое олигархическое государство по типу древнегреческого, древнеримского олигархическое государство в чистом виде. В России установлено, да, классическое олигархическое государство бюрократического типа. Ну вот Российская империя. Она что? Фашистское государство? Нет, не фашистское. Оно именно олигархическое. Вот. То же самое у нас сейчас. Поэтому кто там сейчас будет править бал? Я полагаю, что на данном этапе, вот сейчас, в 2018 году, оставят фигуру Путина. Потому что 2018 год будет тяжелый. По прогнозам ряда серьезных ученых, в 19-20 год может быть годом чрезвычайно кризисным в силу того, что несмотря на все заклинания по поводу того, что у нас чего-то там растет, ничего расти не будет, и в конечном итоге мы вкатимся в тяжелую ситуацию. К тому же и Трамп начнет уже давить, закончатся все эти медовые месяцы Трампа-Путина. Вот. Поэтому Путина менять не будут. Как бы то ни было, у него определенная харизма есть, у него есть определенный статус, представление доброго царя среди народа, вот, и его оставят. Я в этом не сомневаюсь. То есть Путина заменят на Путин Прим. То есть совершенно верно. Да, ну называть можно как угодно, ну Путин. Вот. Другое дело, кто будет ему подыгрывать. Я думаю, что могут выставить Навального, хотя вот то, что ему вынесли приговор, говорит о том, что хотят его убрать с политической арены. Дело состоит в том, что выдвижение любого кандидата, альтернативного Путину, не из числа старой замасленной колоды в виде Жириновского, Зюганова, Явлинского или еще кого-нибудь, будет чрезвычайно опасно для Владимира Владимировича. Потому что ситуация к началу выборов будет не очень хорошей. Даже 17-й год будет достаточно тяжелым, а уж 18-й тем более. Поэтому я думаю, что они побоятся вводить кого-либо. Будут введены дополнительные инструменты фильтрации. Вот по типу того, как сделали фильтры по выбору в Мосгордуму, в Государственную Думу. Вот. Если кто-то даже сумеет прорваться, то для того, чтобы исключить феномен Трампа на политической арене, будут просто снимать тупо, как сняли Ивашова и других кандидатов президента предыдущих годов. Вот. И я думаю, что выборы 2018 года пройдут наиболее управляемыми, наиболее жестко контролируемыми со всех позиций. Вот. С отсутствием каких-либо маломальски альтернативных интересных фигур. Спасибо. Спасибо. У меня сейчас вопрос к Борису Витальевичу. Борис Витальевич, вот звучала в интернете такая мысль, что выборы могут перенести еще раньше, на сентябрь 2017 года, что ситуация в 2018 и 2019, как сказал Константин Валентинович, будет ухудшаться, и поэтому надо бы провести выборы раньше. Вот на ваш взгляд, действительно ли нас ждет, первое, Путин Прим, и второе, когда ждать выборы, досрочные,
срочные или постсрочные? Не, ну постсрочные не нужны, потому что для этого, чтобы их избежать, и именно для этого увеличивали срок в 1,5 раза президентского правления с 4 до 6 лет. То есть, ну как, пожизненно еще вводить как-то неудобно, но хотя бы вот 6 лет ввели. То, что касается самой системы выборов, то есть других фигур и прочего, понимаете, от нас вообще ничего не зависит. Люди, граждане, не могут не выдвинуть кандидатуру, не могут убрать кандидатуру. То есть раньше было, допустим, И что, не голосование надо против... ничего делать? Нет, я пока что говорю о том, что есть. Угу. То есть раньше можно было проголосовать против всех, и в этом случае должны были выдвинуть новый список кандидатов. Так? Хорошо, кандидат Сейчас против голосования всех убран. против всех нету. Да. Так вот, дальше. Раньше была минимальная явка. То есть, если меньше минимальной явки, выдвигается другой список кандидатов. Так? Сейчас минимальной явки нет. Сейчас может прийти один человек и избрать президента. Правильно? Да. И люди никак не могут повлиять на формирование списка кандидатов. То есть, они выбирают из предложенного властью набора. А предложенный властью набор делает выбор совершенно очевидным. Так вот, и поэтому всегда у нас выбирается тот, кто назначен фактически предыдущим президентом. Ну, то есть, Ну, это Путин как в назначил советские своего времена преемника, Медведев назначил на Путина, лафете и вывозили Медведев. из Кремля. На лафете вывозили из Кремля, Нет, ну сейчас вот сейчас просто то же самое. Мгм. Так вот, и здесь картина, вот, ну как, вот постоянно упоминается феномен Трампа. Все-таки давайте понимать такую вещь, что феномен Трампа, он возник на глобальной, очень серьезной, чисто технологической ошибке американской избирательной системы. То есть они на это не заложились. То есть когда, извините, начинает трясти головой, отвечать мне в попад или выключаться кандидат в президенты, он лишается возможности победить на выборах. Ну, потому что явно, что большинство людей за такого просто боится голосовать. То есть, когда госпожа Клинтон падает, когда ее подвозят к микроавтобусу, ее закидывают туда, как в мешок картошки, или когда она начинает трясти головой перед камерами и выключает полностью сознание, ясно, что в такой ситуации говорить хоть что-то о ее победе было уже нельзя. А второго кандидата они сами вот в республиканской партии, в демократической партии отфутболили, так сказать, еще перед выборами, чтобы сделать кандидатуру Клинтона наиболее однозначной. Так вот, у нас такого, скорее всего, не допустят. Да более того, у нас система выборная на самом деле более серьезно защищена, чем американская. Например, у нас каждые выборы проходят по новому закону о выборах. То есть меняется постоянно правила выборов. Эти правила становятся известны сравнительно незадолго до выборов. У нас ни один президент, ни одних президентских выборов не было так, чтобы 2 раза подряд выбирали строго по одним и тем же правилам. Тем более не было таких выборов в Государственную Думу. У нас то мажоритарные округа, то партийные списки, то смешанные варианты. То есть каждый раз выбирается наиболее оптимальный для власти вариант, и он вводится. То есть это, вот знаете, как такой старый советских времен сказки про короля, который играл с придворными на деньги, да, но при этом правила игры являлись государственной тайной, и перед каждой игрой королем устанавливались заново. Вот у нас так система выборов работает. Поэтому говорить о каких-то неожиданностях на выборах смысла нету совершенно. Единственное, что может сделать народ, это либо проигнорировать выборы. То есть не ходить на выборы – это ваш рецепт? Либо пойти на них. Нет, это не мой рецепт. Я говорю, что может произойти. Понятно. Хорошо. Что может произойти? Да. Если люди, допустим, на выборы не пойдут, то это будет определенный все-таки элемент обратной связи. Дело в том, что власть, она на наиболее яркие проявления того, что происходит в народе, все-таки реагирует. Почему? Ну, потому что ситуация какая? Власть в стране построена по принципу, что небольшая кучка людей, несколько тысяч человек, управляет страной, в которой 140 миллионов жителей. И это управление в значительной мере держится на легитимности этой власти, то есть когда люди считают, что эта власть имеет право ими управлять. Если этой мысли не будет, никакие штыки, никакая полиция, никакая национальная гвардия власть наверху не удержит.
Поэтому власть реагирует. Например, когда были противозаконные действия граждан Пикалева, помните? Да-да. Так вот, они вышли, перекрыли федеральную трассу. Так вот, и сразу же приехал президент, сразу же вызвал олигархов на ковер, да, заставил запустить предприятие, правильно? Правда, потом олигархам все было компенсировано из бюджета, но уже втихаря. Так вот, но люди добились того, что их город был спасен, что они получили дальнейшее право на жизнь. Так вот, то, правда, после этого Государственная Дума сразу приняла закон о том, что организация перекрытия федеральной трассы является уже не административным теперь, а уголовным преступлением. Ну, на всякий случай подстраховались. То есть на Давайте действия послушаем, народа что всегда еще власть Константин будет реагировать. Севков по этому поводу скажет. Константин Валентинович, вам слово. Вы вот согласны, что все-таки вариант того, что люди не придут на выборы, является для власти опасным? Ну, конечно, опасным сигналом. Потому что если люди не являются на выборы, наступает апатия, вслед за апатией социальный взрыв. Вот. Поэтому однозначно. Я могу заметить только один важный момент, что в любой революции, ну, таких событиях серьезных, которые приводят к смене политической элиты, вот, всегда присутствует участие иностранных спецслужб. Это естественная картина. Это всегда в той или иной степени, причем далеко не одно. Потому что каждое государство всегда хочет сыграть на бедах соседа. И если там взрывная ситуация, ее обязательно используют. Это бесспорно. Ну да, когда у соседа горит дом, можно вещички потырить. Ну, Совершенно кстати, верно. если не происходит революция, а другие беды у соседа, они все равно используют. Причем значит, использование вот этой вот ситуации, это является нормальным элементом гибридной войны. Ее постараются при этом иностранные спецслужбы создавать искусственно, содействовать созданию этому дела. И не только спецслужбы, а государства, там, санкции различные, подкупы. В общем, большая длинная технология, не про это будем говорить. Вот главная фиксация одно, что и внутренние, и внешние факторы этому способствуют. У нас, как говорят, IQ, интеллектуальный потенциал нашей власти отнюдь не высок. И если говорить средний уровень, то средний уровень брать по стране, я имею в виду из числа так называемого интеллектуального пролетариата, это не интеллектуалы, это интеллектуальный пролетариат, те, кто работают в сфере производства информационного продукта, в широком смысле слова, начиная от идеологии, кончая танцами на сцене. Это все информационный продукт в той или иной форме. Я по своей классификации так и скажу. Вот, то они зачастую пропускают очень много серьезных вызовов, признаков, совершают очень много стратегических ошибок, я это дело многократно исследовал. Но ни явка избирателей на выборные участки является для них очень серьезным признаком. Они не понимают, каким образом работают все эти механизмы, или понимают очень извращенно. Но то, что для них это сигнал к тому, что надо что-то делать, это факт. Поэтому, конечно, неявка для них, для власти будет представлять серьезный символ, знак, что пора что-то делать. Вот. Но дело состоит в том, что на принятие решения любым лицом накладывается всегда определенные ограничения. И чем более связано это лицо, тем в большей степени более серьезные ограничения накладываются на них. Должен констатировать, что у российской власти поле принятия решений очень небольшое. Ну что ж, спасибо. Я понял из нашей беседы следующее, что наиболее оптимальный, как вы видите, конь, даже не конь, а кот в сферический вакууме, это отсутствие. То есть полный кот-невидимка — это как бы вот тот вариант, который может приключиться. То есть если не Путин, то кто? В данном случае никто. И никто не придет на выборы. То есть пустое место, вакуум. Вакуум власти. Нет, никто не придет на выборы. Кто-то придет. Ну, по крайней мере, явка не будет той, на которую рассчитывают
власти. Ну, вообще, надо сказать, это говорил. интересный вариант в развитии ситуации, если придет уже там произошло меньше с выборами 25%. Мы не говорили Уже- о том, что вот я не говорил, я думаю, что и коллега не говорил, что будет обязательно низкая явка. Мы говорили о том, что такая вероятность есть. Да, И это тенденция вероятностный есть. сценарий. Вот. Но не факт, что это будет так, потому что могут предприняты быть меры административного порядка, могут быть предприняты меры различного, так сказать, информационного порядка. Потом я могу сказать, и сделать По-моему, по-другому. Шойгу предлагал ввести ответственность за неявку на Во выборы. время смотри, вот я закончил. Во время последних выборов я смотрел 18 часов, где-то порядка 25-30%, а уже в 20 часов, 2 часа, спустя 2 часа, уже 50%. Видите, как бывает? Удивительные вещи. Ну да. Ну что ж, я хочу поблагодарить... Буржуазная демократия. Еще что? Буржуазная демократия. Власть Ну да. А я хочу поблагодарить наших гостей. В общем-то, мы сегодня услышали достаточно, на мой взгляд, интересный вариант развития событий, но я не прекращаю поиски кота или возможных сценариев развития ситуации в России. Я призываю наших зрителей, оставайтесь с нами, следите за этими поисками, потому что в ходе этих поисков мы, возможно, наберем очень много интересных вопросов, которые мы обязательно зададим нашим гостям. Таким, как и сегодня наши гости, они смогут услышать ваши вопросы в ваших комментариях к видео на нашем сайте. И тогда в следующих передачах я обязательно их задам нашим экспертам. Оставайтесь с нами. Следите за этим приключением. Кто же кот в России? До новых встреч!